Печалься, Россия, злую долю кляня. Правда наша стихия, остальное фигня. Песня о дуревестнике. Беззаботный, беспилотный, под свистки и крики местных понад площадью болотной гордо реет буревестник. Там не лучшая площадка для свержения бастилий, но на площадь, где брусчатка, даже птицу не пустили. И теперь она летает. Не поймать ее, не высечь. А полиция считает 30 тысяч, 40 тысяч. Гром гремит, земля трясется. Волны буйствуют в охотку, рядом курица несется. Не раскачивайте лодку, сляпота присуща курам от Москвы до Барнаула. Им еще не видно, дурам. Эта лодка утонула. Стонут вещи и гондоны, рассудительные, но тупы. Не ходите, там гапоны, будут трупы. Вьются чайки серым роем. Все потонете в пучине, трупов нет, так мы и устроим. Нас учили, не расходятся, хоть тресни, хоть лопни. Против бури нет закона, из воды несутся вопли обалдевшего планктона. Страшно будет, если жахнет. Братцы, слушайтесь лакея. Да, конечно, очень пахнет, но ведь есть Ашан и Кия. Страстно каркает ворона, бойтесь будущего года. Нету большего урона, чем внезапная свобода. Вся тусовка ваша рыльца из московского гламура. Вон, спяшит Божена Рынска, дура. Ты же сядешь, дура. Но не слушает Божена в лучшей шубе, в стильной майке. И бежит, крича блаженно, все снимайте, все снимайте. Глупый пингвин робко прячет тело жирное в инете и от страха чуть не плачет. Дети, будут вас иметь. Отчего вас так расперло? Почему вы так ретивы? Да, мы все в говно по горло, но ведь нет альтернативы. Прекратите ор нахальный, сдайтесь милости монаршей. Все равно же ваш Навальный завсегдатай русских маршей. Не вопите, смута сея, присмотритесь хорошенько. Если выбрать Алексея, это ж будет Лукашенко. Вы, ей-богу, обалдели, вы докличитесь потопа. Он кричит на самом деле, пусть сильнее грянет жопа. Будет хаос абсолютен, будет много зуботычин, ради бога. Пусть уж Путин, он по крайности привычен. Воют раки без утайки, нагло щелкая кляшнями. Он сейчас закрутит гайки, сразу всех поставит нами. Побежите шибче зайца. Все, как только Путин злобный, вам слегка прищемит яйца. Брючной молнии подобный. Гордо реет буревестник, то снижаясь, то воспрянув. А внизу его ровесник, но из племени Бокланов. Что он кличет, гордурея, разлетался тут не кстати. Ведь за ним стоят евреи. У госдепа на зарплате рядом мечется сорока и кричит на той же финиш. Все простудитесь и только, ничего же не изменишь. Лишь отстой судьба России, дайте ж ей скатиться плавно. И всего невыносимей то, что это, в общем, правда. Да, отнимут все победы. Да, удел у нас провальный.
Да, поднимутся скинхеды, да, испортится Навальный. Да, возникнет новый Чуров. Да, евреи. Да, простуда. Да. Спасет нас только чудо. А откуда? Ниоткуда.